Пардон, месье, я буду откровенным. Я принц, замечу, голубых кровей. Вообще чихать мне на любовь и верность. Приданое, приданое всего важней. Что ахи мне и охи, умрешь от скуки. Все это чушь и вздор. Жениться едет Куки. Жениться едет Куки. Жениться едет Куки, Кукимор. Жениться едет Куки, жениться едет Куки, жениться едет Куки, Кукимор. Пардон, месье, надуть меня непросто. Я принц, замечу, королей умней. Обчи чихать на честь и благородство. Расчетливость, расчетливость любви сильней. Что ахи мне и охи, умрешь от скуки. Все это чушь и вздор. Жениться едет Куки. Жениться едет Куки. Жениться едет Куки, Кукимор. Жениться едет Куки. Жениться едет Куки. Жениться едет Куки, Кукимор. Янка, стой! Пан едет. Не к добру это. Кучер не его. Издалека едут. Не из наших, видать, краев. Что наш пан, что заморский господин, черт один. Трак-тир. Заворачивай. Поехали. Трогай туда. Ваше высочество, так мы ведь оттуда едем. Завернем еще. Заворачивай. Куда высокородный пан путь держит? Надо нам во дворец короля Дуримонта. Вот уже третий день с полдороги в трактир заворачиваем. Что с ним делать? Ума не приложу. Совсем замучил. Хочешь, могу помочь? Выручи. Век не забуду. Спасибо, братка. А где по пути переночевать бы нам? У Вовка Лютовецкого, пана нашего. Поезжай прямо, а там увидишь. Ваше высочество. А? Что? Так куда ехать? Последний раз показываю. Вот, вот, прямо, прямо. Поехали. Goodbye, my love, жениться, так жениться. Я принц, замечу, из-за рубежей. Общи всегда чихать на всех мой принцип. Шампанского, шампанского, гони быстрей. Что ахи мне и охи, умрешь от скуки. Все это чушь и вздор. Жениться едет Куки. Жениться едет Куки. Жениться едет Кукимор. Жениться едет Куки, жениться едет Куки, жениться едет Куки, Кукимор. Прошу, прошу вас, ваше высочество. Двор, как видите, здесь у нас не королевский. но нам ваше появление принесло чувство светлое. Но. И волна большой радости так заливает всех нас. Ой, какая прелесть! Откуда он у вас? Кто? Игнатий? Нет, это я говорю об этом гобелене. Это же удивительная, уникальная вещь. Это же шедевр. Шедевр в такой глуши. Это по оброку, ваше высочество. У меня есть мастерица. Маринкой зовут. Ой, мне бы такой гобелен. Могу уступить. Уступить по сходной цене. Если соблаговолить. Соблаговолить. Беру. Беру. Этот гобеленчик вы продадите вместе с ткачихой. Эй, сваты, поверните до нашей хаты! Слышишь песню бубенцов, краса девица, за твоею, за красою тройка мчится. Надевай скорей сережки, доставай наряды. Сваты едут! Сваты едут! Сваты едут, едут сваты! А жених наш работящий, да пригожий, он бедняк, зато душою он богатый. Хлеб посеять, дом построить, все он сделать сможет. Сваты едут! Сваты едут! Сваты едут, едут сваты! От руки выплывают, словно птицы, за царевной, за лебедушкой невестой. Отчего же нам, ребята, тоже не жениться? 10 свадеб! 10 свадеб! Мы сыграем с ними вместе. Мы желаем молодым большого счастья, чтобы было в доме доброе согласие, чтобы жили, не служили, весело пока. Сваты едут! Сваты едут! Сваты едут, едут сваты! Сваты едут! Сваты едут! Сваты едут, едут сваты! От желанного свата счастье в хату! Это так! Хороша пара! Она мастерица и красавица! А я... Всем подстать! И песню сыграть! И песню сыграть! Я так давно ждала минуты этой, как ждет рассвета добрая земля. С тобой пойти готова на край света. Любимая моя, я слышу, в сердце песня раздается. Она нежна, крылата и горда. Любовь пришла к нам самым ярким солнцем, а солнце не погаснет. Ты словно утро майское красива, светла душой, как ручеек в лесу. Я небо, отраженное в росинках, твоим губам в ладонях принесу. Я слышу, в сердце песня раздается. Она нежна, крылата и горда. Любовь пришла к нам с самым ярким солнцем, а солнце не погасло никогда. Любовь пришла к нам с самым ярким солнцем. Маринка, ты уже закончила новый гобелен? Ты ведь не просто мастерица, ты настоящая чудесница. Тебе нравится? Угу. Только его пан заберет сегодня. Доля наша неволя. Не горюй, Маринка. Буду в работе хваткий. Заработаю на хатку, а в ней хлеб да вода, то и панщина не беда. Янка, Маринка, Янка, Маринка, Маринка, Янка, Маринка, Янка, Маринка, Маринка! Желаем удачи найти к вашей любви и цветок счастья в придачу! Отпустите меня! Врешь, холоп, не догонишь. Увезли твою Маринку во дворец самого короля Дуримонта. Продал ее пан принцу Заморскому. Продал? Маринка! Я найду тебя. Клянусь. Я найду тебя и во дворце. Прошу поднять бокалы за вас. И за короля! И за короля! Дуримонтуса! Моего будущего тестя! Ловушки, засады, преграды на каждом шагу. На каждом шагу! Какой парадокс даже брату! Доверь! Риться я не могу. Ловушки на каждом шагу. Наш мамочка спокойно деньги передай. Пусть тебе приснится пони, кенгуру и слон. Спокойной ночи, спокойной ночи. Деньги, деньги, дом, как приятель сон. Деньги, деньги, дом, как приятель сон. Деньги, деньги, дом, как приятель сон. Это ты, братец родной? Я Абалдин. Я первый родился, пришел пожелать мне приятных сновидений. Ай! Ой! Ай! Я король! Я король! Я король! Я король! Я король! Подскажи, Боже, кто же из близнецов король? Кто король? Кто король? Я король. Он король. Он король. Я король. Он король. Это точно. Я король. Он король. Он король. Я король. Он король. Это так. Кто король? Кто король? Нам по сути не важно, лишь бы день. Лишь бы день начинался с еды. Я послан к вам, совсем не зря, нести вам благодать. Короче говоря, короче говоря, короче говоря, молчать. Победил, братцы. По-прежнему коронку до ремонта. Ваше Величество, во дворец прибыли его высочество принц Бимбомский. Рад засвидетельствовать свое почтение его величеству. Ой. Достославному королю Дуримонту. Монту. А также ой. А также ее величество, а также ее высочество. Что с тобой, Куки? А что вот я смотрю с вами, я не пойму. А что с нами? Что с нами? А что это такое? Где? У вас что, мода, что ли, вот на эти синячки? Это знаки, так сказать, высшей доблести. Ордена, так сказать, королевского фонаря. Да. Наподобие ордена подвязки. Да. Да. Но носит под глазом. Да, вы знаете, это очень, так сказать, оригинально. И даже весьма. Ваше Величество, а теперь я преподнесу вам кое-что. Внести мой подарок. Маринка! Я найду тебя. Вот это подарок! Кобеле! Ой, я довольна! Пустачиха сделает много гобеленов на свадьбе. Ваше Величество, а вот людоед, шакал, шакал людоедский, который оказал мне в дороге важную услугу и... Ваше Высочество, я же Вовк. Какая разница? И вот я думаю, что он достоин вот этой награды ордена королевского фонарика. Повелеваю наградить пана Вовка фонарем. Да здравствует король! Да здравствует король! Эх! Да здравствует король! Я думаю, и принца нужно вознаградить за его чудесный подарок. Да, конечно, конечно, не надо. Что скажет наш мудрец? Одну минуточку, Ваше Величество. Сейчас я посоветуюсь со звездами. Папенька, принц подарил нам чудесный гобелен. А мы? Надо подарить ему тоже что-то чудесное. Неужели у вас нет никакого чуда? Ты права, дочь моя. Надо чудо. Непременно чудо. Мне обещают чудо. Ваше Величество, звезды пока не обещают чудо. Простите. Я думаю, что, Ваше Величество, надо послать гонцов и объявить по всему королевству, что нам требуется чудо. Повелеваю! Слушайте все королевский рескрипт. Достославный, справедливый и милостивый король наш Дуримонтус III повелел, кто обладает чудесной вещью или умеет сотворить чудо, пусть явится во дворец. Кто утаит чудо, будет казнен. Кто порадует чудом короля, ждет того щедрая королевская награда. Венера, Добрый день, дедуня. Добрый день, сынок. А что? Не найдется ли, мил человек, чего-нибудь перекусить? М? Чем богаты, тем и рады. Спасибо, сынок. На здоровье. Вот еще. А сам чего не ешь? Не могу. Тороплюсь. Куда, сынок? Во дворец. Королю Дуримонту. Королю? Угу. Зачем, сынок? Продал пан мою невесту. Королю гобелен ткать. А без нее и свет не мил. Пошли по дороге. Я все расскажу. Да нет, не могу я встать. Ногу вывихнул. Что? Очень болит? Да не то чтобы очень, а вот, видать, до дому не доберусь. А дом? Далече? Далече, сынок. В самой пуще. А ты иди, сынок, коли торопишься. Берись, дедуня, за мое плечо. Пойдем, пойдем к твоей хате. Доброе у тебя сердце, сынок. Пойдем. Вот и надумал я, дедуня, пойти во дворец к королю. Я расскажу ему все. Недаром же его величают мудрым и справедливым. Он найдет управу на сытого пана нашего. Уразумей, сынок, с того паны сытеют, что холопы потеют. А наш король есть самый жадный и лютый пан. Чудо захотел. Будет тебе чудо. Выудим тебя на золотую приманку. А? Клюнул. Ой, золото, золото. Само падает с потолка. Чудо с потолка. Землю дождь золотой ороси, нам богатство с собой принеси. Пусть волной золотою горя, к нам текут золотые моря. Да, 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 золото, золото, звон раздается. Золотом, золотом счастье зальется. Золото, золото любит не зря, пусть текут золотые моря. Землю дождь золотой роси, нетерпение пожар погаси, погаси. Желтой тучкою ты соберись, соберись, и на нашей макушке свались. На нас свалилось. Неужели целый мешок с золотом? Mm-hmm. 16, 18, 4 золотых нет, зато... Теперь я король. обалдин второй. Я круто, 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 обалдин круто, второй. Обалдин. Что произошло, Ваше Величество? А вот сейчас узнаете. Эй, стража! Стража здесь! Взять их! Папенька! Папенька! Какой я тебе папенька, а? Что случилось? Что такое произошло? За что? Куда их? В монастырь. О. Не дойдем в монастырь! А вы останьтесь! Почему? За что? Ваше Величество, а как же наша помолвка? Не спешите. Подойдите. Ближе. Нет, ну хотелось бы это как-то ускорить. Начнем сейчас все сначала. Да? Да. Ну это оригинально. Король Дуримонтус III... Что? Почил. Что? Да здравствует король Абалдинус II! Молодцы, мерзавцы! Ваше Величество, мерзавцы! Самые надежные люди при дворе. Благодарю вас. Не стоит. Позвать сюда нашу супругу, вашу королеву и нашу дочь. Интересно. Вот сюрприз Кукимору. Точно. Новая принцесса похожа на Виктусю. Самим бы не запутаться. Ее Величество королева Паулина и Ее Высочество принцесса Катуся. Что такое? А-а-а, те же самые. Простите, Ваше Величество, Их Величество просит вас. Его Высочество принц Бимбомский Кукимор сражен тобою, Катуся, наповал. Объявляю вас женихом и невестой. Уже? Уже. И все ж, дедуня, должен я идти во дворец. Поклялся я, что вызволю Маринку мою из неволи. Клятву надо выполнять. Эх, хорошо бы чудом каким умилостивить короля. Может быть, он и Маринку тогда отпустит? Рескрипт короля о чуде я знаю. Ну, добрые, раз вы так крепко с Маринкой любите друг друга, помогу я вам. Впрочем, не я помогу, а весь люд простой, чьим трудом испокон веков земля красится. Вот дудка. Еще дед моего деда начал ее делать. Чудесные мастера были. И я кое-что доработал. На, Бери. Ну и что же в ней особенного-то, дедуня? Скажи, расцветай земля. А ты заиграй, и увидишь чудо. Расцветай, земля. В самом деле чудо. Ну, дедуня, чем же мне отблагодарить тебя? А ты уже отблагодарил, сынок. Но... Погоди. Выслушай меня внимательно. Чудесная сила у этой дудки. Подвластно ей дерево, и зверь любой, и птицы. А много ли ты песен знаешь, сынок? Много, дедуня. Народ у нас певучий. Тогда вот что. Как задумаешь желание какое, играй песню, что в народе слышал, да каждый раз новую. Тогда дудка не потеряет свою силу. Понял? Понял, дедуня. А почему в ней одной дырочки нет? Не мне это завещено, сынок. Да я знаю одно. Если кто умудрится еще одну дырочку тут добавить, а он тоже должен быть чист душой и добр сердцем, тот даст дудке еще одну силу исполнять любые желания. Тогда любой и каждый сможет воспользоваться ее силой. Но смотри, чтобы она не попала в руки злого человека. Быть беде. Страшная беда будет. Запомни это. Крепко запомни. А теперь ступай. Желаю удачи. вот и я, а вот и мы, как нам приятно. Плиц, мадам, мадам, бонжур, бонжур, бонжур. Он деликатный и галантный. Я так мечтал пред вами преклонить коленце и предложить знак обожания и любви. Всю жизнь мою, и в том числе и сердце, что в переводе означает селяфи. Гутен так. Ах, милый мой, как вам спалось, как вам тряслось в дороге дальней. Берегут. Он мой герой, а взгляд какой, меня стрелой сразил буквально. Принцесса, вы прекрасны, как тут не влюбиться. Таких красавиц не встречал я до сих пор. Я ваш, я страж, и в том числе я рыцарь, что в переводе означает Кукимор. Не сердись, косолапый. Давай потанцуем. Молодец, хорошо пляшешь. Жаль, нету меда, а то бы угостил тебя. Хороший. Но некогда мне веселиться с тобой. Невеста моя в неволе. Уверяюсь, ни в одном дворце подобного не найдете. И вот этот самый очаровательный гобеленчик я дарю вам, несравненный Виктуся. А, Катуся, простите. в честь нашей помолвки, в счет моего приданого, я дарю вам и саму Катусю, ткачиху. Она соткет нам много-много чудных гобелянов, и все просто ахнут от зависти. Правда, Туся, ткачиха? Нет. Одну минуточку. Как нет? Я говорю, ахнут. Принцесса соседская как ахнет от зависти. Не будет больше гобеленов. Как ты смеешь? Что такое? Да как ты смеешь, холопка такая? Без радости не сотворить красоту. А вот ты будешь делать гобелены. Папенька повелит, и будешь. Наш папенька король. Да здравствует король! Да здравствует король! Ты куда? Ступай отсюда, пока цел. Не пугай, служивый, не на того напал. А иду я к королю по важному делу. Ты, сюда даже господ не всех пускают. А уж таких, как ты, лапотник, приказано гнать в три шеи. Мои лапти лазовые переносят твои спаги козловые. Пришел я к королю показать чудо. Доложи немедля. Я тебе сейчас такое чудо покажу. Ну? Нечистая сила. Ой, нечистая! Ой, бежим, бежим! Эй! Король! Янка! Янка! У меня есть чудо! Откройте! Откройте! Ну откройте же! У меня есть чудесная дудка! Впустить? Ты кто такой? Я Янка Пастух. А ты кто? Как кто? Кто ты? Мы твой король. Ты разве не видишь? Наконец-то я до тебя добрался. Добрый день, пан король. Надо говорить не просто король, скотина, а надо говорить, ваше величество, хам. Нехорошо. Как нехорошо обзывать короля такими словами. А в самом деле, ваше величество, скотина это или хам? Ваше Величество, не будем уточнять, кто есть кто. Холоп есть холоп, и пусть он покажет чудо. Да, повелеваю. Показывай чудо. А уговор? Какой? Ведь король обещал награду. Обещали, Ваше Величество. А у меня есть просьба. Просьба потом. А сперва покажи нам чудо. Покажи чудо. Показывай чудо. Чудо! Ну, смотри. Видишь? Ну как? Собирайте цветы. Что же вы? Фи, а цветов у нас и так хватает. Нет, вообще-то это... цветы это прекрасно. Но хорошо бы вот так росли деньги. Да, деньги. Что ж, попробую. Мое! Это я! Вера потерял! Все мое! Все мое! А теперь, король, в награду выполни мою просьбу. Говори, короче, ну! Люблю я Маринку, мастерицу ткачиху. Ну, люби! Решили мы пожениться. Ну и что? А ее увезли к тебе во дворец, гобелены ткать. Ну и будет ткать! Отпусти ее. Вот и вся моя просьба. Не отдам ткачиху. Папенька, вели, ты повтори чудо! Сейчас, повелеваю! Начинай! Нет, ну. Пока не выполнишь мою просьбу, не будет никаких чудес. Отпусти мою Маринку! Побунтовать? Так! Отобрать у него дудку! Да здравствует король! А самого в подземелье! Да здравствует король! Дай сюда! Благодарю за службу! Рад стараться! Выполнять наш приказ! Ты что стоишь? А? Подземелье! Янка! Ну откройте же! Ты дуй в нее, дуй, ну, ну, ну! Сыграть надо, сыграть, как пастух, понимаешь? Давай, ну. Не умею. Не умею, не умею. Чему тебя учили у заморских губернаторов? Только шлейфом вертеть. Фи, папенька, ничего вы не понимаете в заморских манерах. Дай сюда. Мать попробует. Да ну не трясись. Я не умею. Не умею. Ну что, попробовали? Пиликайте, а чуда нету. Весь дворец переполошили. Теперь ваша очередь, папенька. Ну не надо, не надо, он не умеет. А вы умеете? Что, ваше величество? Играть. Играть? Я больше играю в покер, в кости, вот, в дурака. Дурак. Подкидного. Подкидного. На дудке умеете играть? На дудочке? Мне очень понравилось, как это ее величество задудело. Здесь главное, вот надо разобраться, какую зажать дырочку. Ваше величество, эта дудочка, по-моему, с секретом. И я заставлю пастуха открыть секрет. Ой, я же говорил. Несите ближе к колодцу и смотрите, чтобы ни один золотой не пропал. Вот твоя дудка, пастух, и если не появятся золотые монеты... Ну что, паны, не смогли без меня чудо сотворить. Передайте королю, если не отпустите Маринку, не будет вам чуда. Не забудь, что этот колодец легко наполняется водичкой. Буль-буль-буль-буль. Ваше величество, я сделал все. Уже полдень. стали ждать. А почему нет чуда? Ну, что-нибудь придумает ваш астролог или ваш генерал. Я думаю, ваше величество, надо отрубить пастуху голову. А как же без головы можно сотворить чудо? Да, а если вам отсечь голову, что получится? А мне нельзя, ваше величество. У меня голова служит для ношения форменного кивера. А вот у вашего величества она служит для ношения короны. Да здравствует король! Ну, а что придумала ваша мудрая голова? Ваше величество, надо дождаться ночи, проверить расположение звезд. Запомните, что Янка-пастух мне дороже всех вас и всей королевской казны. Идите и заставьте холопа сотворить чудо, иначе чудо я сделаю из вас. Ну, Дудка, хорошо, что ты вернулась ко мне. Вырасти росток в лестницу мосток.